Лодка, как лебедь, вдаль уплывает, звезды на небе ярко сияют, дивную песню слышу в ночи я, Санта-Лючия, Санта-Лючия. Я предлагаю выпить за Леху. Да. Леха, мы бы без тебя точно не жрали бы. Не сдюжили. Ты сделал половину. Молодец. Точно. Пять зимой и 81 лет. По 40. Иди сюда. Будешь здесь экзекутирован вследствие победы. Так что ты можешь не застюрить. Свалятся. Да. О, давай, давай, хватай его. Так как это? Ну бери, хватай за подмышки. Вы сначала туда потренируйтесь! Потренируйтесь сначала! Раз, два, вот так вот упал, Вадик, упал хорошо. Слушай, а четко-то в тельнике купаться без галифе. Рекомендую. Все, соблюдаем тишину. Слушай, а как мне вылезать? Вот ты вытащи. Пропикнуть. Давай. Серега, давай по это самое, иначе он не вылезет. Вот здесь есть приватный курс. Да, и швартованный конец. Теперь можешь идти. Нет уж. Вот прямо так. Теперь я буду вас... Все, давай ты наливай, ты раздевайся и прям так. За победу! За победу. За нашу победу. Победитель Кубка Балтийского моря в классе Л6, яхта Ника, капитан Манухин Вадим.